Друзья, всем привет! Серферы, бездельники, наши любимые девианты. Начинаем наш эфир. Сегодня он у нас будет один, но какой? Петр Кульпа, наш духовный отец, в эфире. И ну что ты улыбаешься? И я думаю, что пришло время интересных откровений, значит, откровений из двойки, как бы там, да, откуда у вас еще, где у вас там разведка работает, из тройки, из иезуитских подвалов и казематов, где, так сказать, разрабатываются хитроумные планы. Короче говоря, мы сейчас с вами пройдемся по международке, по Украине, и я думаю, что вам будет очень интересно. Добрый вечер, Петр. Добрый вечер, слава Украине. Героям слава. Что? Нормально? Супер. И о чем мы поговорим? Мы сегодня будем говорить про отношения Украины и Польши. Мы будем говорить про международный контекст, потому что сегодня идет встреча Большой Семерки, уже прошла, наверное, хотя в кулуарах они там уже общаются. Да, еще завтра будут общаться. И, в принципе, там уже интересные вещи прозвучали, которые, в принципе, для Украины звучат обнадеживающе, как мне кажется, с одной стороны. А с другой стороны, есть обычно европейский трындеж, который, там, как Мерц сказал, что пришло время заключать мир, потому что на поле боя... Потому что нужен дешевый русский газ. Да, это за кулисами. А выборы идут. Да, выборы уже скоро. Да. И АФД победит. Да. У АФД уже 30%, а у нас 21%, а потом пришло время, как бы. Time to say goodbye, как поется в известной песне. Значит, и с другой стороны, Зеленский сказал, когда ему задали вопрос, он сказал, что Большая Семерка, типа, как бы там на нашей стороне, что есть некая консолидированная позиция по поводу того, что как ее предъявить к России. Хотя наличие Трампа там и то, как он себя ведет, ставит под вопрос, что там за такая консолидированная оппозиция. Но вокруг Трампа тоже ведется борьба. И накануне были сливы, что у Трампа, у команды Трампа очень большой срач по поводу Украины и по поводу Ирана, потому что разведка американская доложила Трампу, там было совещание, и они там через своих, значит, инсайдеров слили это в американскую прессу. Разведка доложила, что Россия поставляет Ирану оружие, и что надежды, что там Иран будет послушной паинькой после заключения сделки, ну это просто как бы вообще ни о чем, это и так не будет. Во-вторых, Рубио, который занимает такую более ястребиную относительно Путина позицию, обозначил, что Украине необходимо вернуть поддержку прямую, Украине необходимо, ну, как бы играть на то, чтобы возобновились санкции против России, которые частично были американцами ослаблены, и как следствие дать Украине шанс на поле боя, как бы загонять Путина уже в мир на более слабых позициях, тем более, что Украина сейчас укрепила свои позиции за последние несколько месяцев, и все выглядит, ну, скажем так, более убедительно, чем это было, там, допустим, год назад. Там, да? И Трамп, он, в принципе, ну, как мы видим, на встрече Большой Семерки каких-то там страшных выпадов относительно Украины не делал, хотя есть информация, что Кушнер и Уитков скоро опять поедут в Москву, хотя, опять-таки, американский дипстейт и профессиональные там чиновники задают вопрос, что они там могут наколядовать после того, что они не наколядовали на протяжении этих 1,5 лет. И таким образом в воздухе висит вот вопрос, в каком направлении будет развиваться ситуация. То есть она будет дальше, ну, если брать Украино-российскую войну, она будет дальше идти по ступеням эскалации. И мы видим сейчас, что эта эскалация постепенно нарастает в дроново-ракетном разрезе. Или же все-таки Трамп, который все-таки сейчас выходит из войны с Ираном и очень этим огорчил Израиль, который не думал, что концовка войны будет вот именно в таком формате для них, пойдет на то, чтобы как бы пушить и тему с ускоренным примирением, и в связи с этим может тоже надавить на Украину, потому что у них есть инструменты давления, и это там не только финансы, но и прежде всего оружие, и прежде всего ракеты для патриотов там, и других наших девайсов, которые мы от них получили, плюс спутниковая группировка, которая дает нам очень много, и так далее, и так далее, и так далее. В этом контексте духовный отец
Как ты видишь ситуацию? Я вижу ситуацию таким образом. Поставлю вопрос с самого начала. За что идет эта война? Считаю, что эта война идет за суверенитет Украины. И есть несколько измерений этого суверенитета. Ключевой, самый важный, основной, который определяет, я бы сказал, прочность, силу этого суверенитета, это то, что называем геополитическим суверенитетом. Надо видеть так, что с момента, когда мы потеряли этот реальный суверенитет, мы превратились в пространство, которое обслуживает отношения между Востоком и Западом, и стали функцией игры между условным Востоком и Западом. Вот все можем существовать как государство только при хорошей погоде, а когда погода портится, очень часто, как показывает история, суверенитет теряем. Основой нашего суверенитета в историческом плане это линия север-юг между греками и варягами. Так касалось это Украины, так касалось Литвы, так касалось Польши. Всегда эта линия ключевая. И тезис, который ставлю, что если в результате этой войны мы не будем в состоянии восстановить именно север-юг, чтобы равновесил Восток-Запад, эта война будет в геополитическом смысле проиграна. Эта война идет как будто в геополитическом смысле две цели. Первая – исключить Россию как фактор европейской системы безопасности, чтобы Россия не могла влиять на ход событий в Европе, менять выборов, диктовать, участвовать в коалициях и так далее, чтобы была исключена. Это первое. И второе – это чтобы в Межморье была возможность воссоздать основы суверенитета всех стран, которые в этом существуют. Здесь есть очень сильный аргумент, чтобы это работало и чтобы думала об этом как Украина, как Польша, как Балтийские страны, как Швеция, как и Турция. Это вопрос Беларуси, которая является ничем больше, чем балконом, который является пространством потенциальной агрессии. Сейчас пошла через территорию Беларуси агрессия против Киева, но таким же успехом может пойти против Варшавы, Вильнюса, Риги, Таллина. И получается сейчас игра, то, что происходит именно в нашем геополитическом пространстве, конфликты, которые наблюдаем, и я бы сказал, частью этого конфликта есть сейчас, я бы сказал, психологическая война, которая была начата между Польшей и Украиной. Это именно часть этой большой игры за будущее W Polsce i Ukrainie to dwa sąsiadujące kraje w Europie. Пространства, европейского пространства. И если смотреть на это с той точки зрения, видим, что началась эта стратегическая игра. Измерение этой игры – это интересы, я бы сказал, которые определяют отношения союзников по отношению к России. И здесь, я считаю, идет линия, которая разделяет настоящих друзей Украины, которых интересы на той же самой стороне, как интересы Украины, и тех, которые ситуативно выступают на украинской стороне. И этот критерий – это отношение к потенциальному распаду Российской Федерации, дезинтеграции территориальной. Значит, все, которые не против того, чтобы Российская Федерация прекратила свое существование как единое геополитическое явление, которое определяет, я бы сказал, это те, которых можно считать, которых интересы, да. А кому это интересно? Извини, что перебил. Это интересно, безусловно, балтийским странам, это Польше выгодно, это выгодно Украине, это выгодно Румынии, это выгодно Турции, Скандинавии, Великой Британии. Великой Британии также это выгодно. Та игра, которую они сейчас начали, да, она идет именно на
на такой курс. Кто против? Против, прежде всего, Германия, Соединенные Штаты, Франция. И это другая игра. Конечно, интерес Германии намного сильнее. Соединенных Штатов, он геополитически, он ключевой. Соединенные Штаты будут вкладываться в то, чтобы Россия не развалилась. Франция, я бы сказал, не так сильно, но также будет играть на стабильность России. И этот момент я считаю ключевым и понимание этого. Сейчас то, что видим, это игра, в которой Украина, президент Зеленский, повторяет как мантру, что он заинтересован приостановлением войны на границах, да, на границе соприкосновения. Не говоря, что это эти границы соприкосновения. На самом деле, да, если Крым превращается в остров, на какой стороне тот Крым? На самом деле идет сейчас, я бы сказал, посыл, который говорит так, что, во-первых, Украина заинтересована тем, чтобы сейчас приостановить эту войну, да, тот посыл. Считаю, что это политический посыл, который до конца не отражает реальных интересов, потому что сегодня именно у Путина земля горит под ногами. Я бы сказал, авторитет Путина и его банды достигает уровня городской канализации. И я бы сказал, Украина получает не только превосходство, потому что здесь фактор, прежде всего, финансовый, да, разрушение экономики, нестабильности бюджета, я бы сказал, то, что с Набиуллиной происходит, да, отказ людей, у которых есть компетенции и ответственность, чтобы дальше своим лицом поддерживать этот режим. Видим дальше разрушение инфраструктуры, НПЗ, которые горят и так далее, и так далее. Но это только начало, потому что в скором появится баллистика, да, украинская, которая может, например, разбить Останкино. И очень многие моменты, которые показывают, что Путин капут. Этот фактор... В какой перспективе? Я считаю, что это перспектива месяцев. Это перспектива месяцев. Здесь говорим про направление и интерес. Дальше надо видеть, что готовность к тому, чтобы признавать потерю территорий, является вызовом для любого украинского политика, тем более, когда он не заставлен и имеет средства, да, чтобы добиваться своего. Я скажу так, сегодня сила Путина – это его слабость. Именно слабость Путина является его силой во внутренней политике. Почему? Потому что окружение боится, что если Путина не станет, начнутся клановые войны, которые могут превратиться в домашнюю войну за ресурсы и распад государства. Поэтому Путина поддерживают, видя всю его неадекватность, абсурдность, оторванность от реальности. И также внешняя слабость является силой России, потому что понимание, что Россия может развалиться, мобилизирует реальные силы в Западной Европе, в Соединенных Штатах, чтобы этого не допустить. И таким образом получается, что Украина вынуждена, я бы сказал, вести себя таким образом, что показывать, что Путин не хочет мира, да, унижая его. И в принципе то, что видим, это Зеленский ставит Путина на колени. С другой стороны, от этих посылов зависит финансовая поддержка со стороны Европы. Значит, Украина ведет себя таким образом, чтобы удовлетворить интересы прежде всего Германии, от которой зависит финансирование и поддержка. Вот таким образом
имеем вот ключевой момент. Второй момент, если смотрим на второй, после Германии, Соединенные Штаты хотят прежде всего выиграть свою игру в Москве, а она выглядит так, как будто хотят обелечить русских, так как обелечили Украину. Да? Сделка, в итоге которой 50% того, что украинское, стало американским, то же самое хотят повесить на русских, да? Хотят повесить счетчик на энергоресурсах, которые будут поступать в Европу и так далее. Значит, играют на ослабление Путина, но говорят ему: но если ты пойдешь на наше соглашение, мы употребим свою геополитическую силу, чтобы нагнуть Украину, чтобы за ее счет, ее потенциалом расплатиться тобой и спасти твой режим и тебя. Вот то, чем играет реально Америка и перед чем защищается Зеленский, пытаясь, я бы сказал, равновесие размещать между Германией и Соединенными Штатами. И таким образом все эти три силы, да, просто сегодня, Зеленский пытается ослаблять их силу, расставляя другие акценты политические и подчеркивая разногласия интересов, прежде всего разногласия между Европой и Соединенными Штатами. Но в целом это очень тонкая игра, результатом которой являются, я бы сказал, стратегические интересы. Я не верю в то, например, что конфликт с Польшей имеет какое-то геополитическое измерение. Да? Я считаю, что политика президента Украины, она ориентирована на ближайшие несколько месяцев. Почему? Потому что на конец дня вероятность того, что в Германии будет править Alternative für Deutschland, очень высокая, считаю 90%. Согласен? 100%. Дальше. Вероятность того, что Германия захочет сотрудничать с Москвой, 100%. Потому что если бы этого не хотели, уже сейчас бы возобновляли работу своих ядерных электростанций. Не делают этого. Значит, рассчитывают на русский газ. И всегда Германия выбирала Москву вместо Варшавы или Киева. И суть сейчас этого, что наблюдаем, в том, что Германия готова поддерживать Украину, да, употребляя для этого весь, я бы сказал, всю инфраструктуру Европейского Союза, при условии, что это не будет угрожать ее стратегическим интересам. А ее стратегический интерес — это сохранение Москвы, сохранение и России как единой силы. Дальше. Установление отношений с Россией, которые будут лучше, чем Россия с Соединенными Штатами. Короче, возврат к Минскому процессу. То, что они сейчас делают, это Минский процесс. И есть очень много аналогий. Так как в 2014 году на Майдане был представитель Германии, Франции и Польши, да, в Польше вдруг исчез. Почему? Потому что поляки с точки зрения Германии и с точки зрения Киева выглядят как пособники, да, поддержка и лицо Соединенных Штатов. Вот, Германия стремится с тем, чтобы установить отношения с Россией таким образом, чтобы они были важнее и лучше, чем... Ты переоцениваешь. Вот я с тобой все время на этот счет спорю. Вот смотри, ты в 2014 году думаешь, что они смотрели на поляков тогда, как на пособников Соединенных Штатов? 100%. 100%. Польша является самой проамериканской страной в Европе. Просто Польша абсолютно здесь. И если посмотришь на расклад сил в Польше, то, что сейчас, скажем, европейская сила. Потому что Польша разделена на две части. На тех, которые ориентируются на папу в Вашингтоне, и на тех, которые ориентируются на маму в Брюсселе, да, или в Берлине. И они, я бы сказал,
искренне ненавидят друг друга, да, обвиняя в том, что отсутствие патриотизма, колониализм и так далее, но на самом деле менталитет абсолютно не суверенный. Я думаю, что то, что разделяет сегодня позицию Польши и Украины, это отсутствие готовности в Польше думать независимо, да, интересами страны без, скажем, поддержки извне. Вся система политическая в Польше, да, именно так построена. Одни думают, что Польша страна молодец. Конечно, очень много успехов, этого нельзя отрицать и стоит гордиться, но реально просто можно посмотреть на историю таким образом, что пришли взрослые дядьки извне, есть у меня, и экономические условия определил Европейский Союз, а вопросы безопасности Соединенные Штаты. И на самом деле, я бы сказал, возникло государство, которое как будто перестало думать про основные для государства вопросы. А безопасность является ключевым вопросом. И позиция Польши по безопасности – это покупать больше американского оружия, как гарантия того, что американские парни придут и будут нас защищать. Вот, и эта концепция достаточно сильная. И то, что сегодня видим, да, вот из Пентагона сказали, что будут убирать 5000 солдат из Польши, да. Но Трамп сказал, нет, не будут, и еще сейчас есть решение о том, что не только не будут уменьшивать, да, даже увеличивать на 1500-2000, и не будут на временной основе, а на постоянной, но вот это вот типа игра. Короче, Соединенные Штаты создают ложную иллюзию того, что в случае войны американские парни будут воевать. Но, я бы сказал, картина усложняется. Почему? Потому что успехи Украины в войне против России ослабляют рационализм мышления в Европе. Потому что Европа меньше боится реальной угрозы, которая будет висеть над Европой. Потому что Соединенным Штатам хочется, чтобы сохранилась Россия, хочется, чтобы снять с нее санкции, делать сделки, делать возможности, чтобы был глобальный бандит. Без глобального бандита нет спроса на американское оружие. В Польше говорим про десятки миллиардов долларов, которые идут на то, чтобы покупать оружие, которое с точки зрения опыта войны России против Украины, с точки зрения опыта войны Соединенных Штатов против Ирана, оказались не только дорогие, но неэффективные. Или по-другому, которые очень легко заменяются технологиями, которые можно сделать, если сотрудничать, например, с Украиной. И поэтому появился спрос на то, чтобы разбить эти отношения, чтобы сделать их невозможными. И этот спрос, я бы сказал, он создан так Германией, с одной стороны, как Соединенными Штатами, на основе, я бы сказал, русской пропаганды, которая с 23 года, в принципе, в Польше побеждает. Я бы сказал, что информационная политика, да, РФ в Польше намного сильнее, чем украинская, хотя в реальности за последние 2-3 года в реальности сделано больше, чем за последние 30 лет. Вот более или менее так выглядит. Думаю, мы приближаемся к концу войны. Почему? Потому что у Путина нет ресурсов, чтобы бороться. У Украины будут появляться новые возможности давления, которые будут опускать авторитет и возможности Путина. Будут угрозы ядерные, там такие еще какие, да, и будет использование этих угроз как алиби
почему Трамп будет пытаться давить на Украину, будет пытаться давить на Европу и обратно уставить нас в русло, я бы сказал, второстепенности. Потому что в итоге, что получаем? Получаем Межморье, которое не будет в состоянии сотрудничать, чтобы восстановить линию север-юг. Получим разный статус безопасности Украины и Польши, Балтии. Это будет другой статус, потому что Украина останется типа свободной, типа суверенной, да, с возможностями, но без, я бы сказал, направления. Короче, я скажу так, можно сказать, нафиг Украине Европейский Союз, но просто стоит почитать историю и подумать, чем закончится ситуация, в которой между, скажем, Москвой, да, Стамбулом, Анкарой и Евросоюзом, да, где это место. Я считаю, что если Украина откажется от идеи Межморья, идеи именно восстановления инфраструктуры и повышения своего места на цепи разделения труда, а таким образом через именно связь между греками и варягами, между восстановлением этой линии можно поднять место в цепи, да, этой глобальной. Вопрос, я бы сказал, короткого времени в историческом плане, 10-15 лет, когда вся победа будет уничтожена. Потому что такая логика системы. Считаю, что этот шанс свободного пространства страны, где есть возможности, просто будет упущен. Будет упущен, закончится дальнейшим оттоком населения. И на этом просто выиграют наши враги. Думаю, что закончится ослаблением суверенитета Украины в первую очередь, как бы это ни выглядело, Польши также, и балтийских стран также. Вопрос времени, вопрос, как быстро Россия накачает ресурсов, да, как быстро вот эти сделки, которые хочет делать с одной стороны Германия, с другой стороны Трамп, начнут давить по нашей безопасности, нашему суверенитету и будущее наших детей и внуков. Вот так. Смотри, ну давай разберемся, я столько всего наговорил. Значит, первое, я думаю, что нет смысла сейчас говорить о каком-то Междуморье, его не существует. Нет структуры, которая как бы объединяла все эти страны. Еще раз, вопрос, Юрий, есть структура, потому Какая? что, есть... Где Украина, Польша и остальные страны, нет такой структуры. Есть Междуморье, Триморье, но Украина там является этим ассоциированным наблюдателем без полномочий, и сама по себе эта структура внутри Европейского Союза по поводу Структура экономики. Триморья основана для того, чтобы не допустить возникновения Межморья. Именно, потому что там задействованы страны, которые именно будут делать все, чтобы не допустить, да, к возникновению сильных связей между Балтийским и Черным морями. Если говорим про Триморье, тогда Третье море Азовское. Вот такая моя позиция. Считаю, что ключом это то, что нас объединяет по вопросу безопасности, да, и пространства, и истории. Это вопрос безопасности, это вопрос белорусского балкона, да, вопрос, смотри, Рига, Одесса, да, Мариуполь и так далее, это просто возможности развития инфраструктуры, да, технологических центров, не знаю, но просто создание глобального перекрестка в нашем пространстве.
Без этого наше пространство, повторяю, будет функциональным мостом, который будет обслуживать других. Вот Смотри, все. давай вот просто к сути перейдем. Междуморья не существует как какой-то организационной структуры. Нет общего какого-то аппарата, общих институтов, которые бы позволили сказать, что вот эта структура, она отвечает за Междуморье. Ее Хорошо, нет. То хорошо. есть некое видение, что это необходимо. Это Нет, первое. нет, ну подожди. Давай посмотрим. Возьми процент ВВП, который страны выделяли Украине как помощь в войне. Это не по поводу структуры. Еще раз. Это по поводу шкурных интересов, которые... Вот, короче, говорим, да, что существует пространство, которое объединяется не только ценностями, А страхом. но страхом, интересами. Да. Вот. Если есть общий интерес, Да. да, если есть общие ценности, да, общие угрозы, да, и общие стремления, я считаю... Это предпосылка. Но Это предпосылка. Это предпосылка, но это не институт, это не структура. Я бы сказал, что это предпосылка, которая показывает, что на потенциал. То, о чем я говорю, Окей. это есть потенциал, которого создания наши враги не допустят. И, может быть, сегодня, да, президент Зеленский оценивает, что нету достаточных ресурсов, чтобы этот потенциал продвинуть. Может быть, согласен? Потому что, например, продвижение этого потенциала могло бы встретиться с отрезанием значительной части помощи со стороны Евросоюза, который контролирует Германию. Например. Согласен? С другой стороны, можно сказать так, что этот потенциал, он реальный и он имеет геополитические основы. Потому что если говорим про противоречия, которые привели к этой войне, а в чем они заключались? Присутствие Соединенных Штатов в Европе после Второй мировой войны было основано на доктрине Спайкмана. Оно говорило, что стоит Соединенным Штатам вкладываться в защиту самой сильной страны Германии. И Соединенные Штаты держали в Германии 300 тысяч людей, целью которых было погибнуть в случае удара со стороны Советского Союза. Эти 300 тысяч жизней было гарантией для Германии, что Соединенные Штаты за их счет не сделают сделки с Москвой. Закончилась холодная война, и Соединенные Штаты не поменяли свои доктрины присутствия. Что начала делать Германия? Германия начала выстраивать отношения с Россией, с Москвой, с целью, в принципе, ослабления роли Соединенных Штатов. В принципе, Германия начала играть против Соединенных Штатов и формах и возможностях их присутствия в Европе. Закончилось это, чем? В принципе, войной России против Украины, которую сфинансировала Германия. Мы об этом говорили 100 раз. Да? Сливание элит, Шредер, да? Северные потоки, ликвидация собственной ядерной энергетики, чтобы создать спрос на еще больше газа и так далее, и так далее. Очень много других моментов. И сейчас Соединенные Штаты не имеют ресурсов, возможностей, чтобы сохранить свое место в Европе, в Евразии, в принципе, да, на старых условиях. Поэтому Трамп убирает присутствие, да, Америки из Европы. В принципе, это не только Трамп, а это глубочайшие, это deep state, да, потому что Колби стратегией занимается, показывает, но меняется форма присутствия Соединенных Штатов. Они сейчас, по всей вероятности, пойдут в сторону доктрины Маккиндера. Значит, в Межморье союз со странами, которые никогда не пойдут на сговор с Пекином, да, никогда этого не допустят, потому что это было бы против их суверенитета. Но не может Украина пойти против Соединенных Штатов на сговор с Москвой, правда?
потому что потеряет суверенитет. То же самое Польша, то же самое Балтия. И это лучшая гарантия. И то, что сейчас наблюдаем, это именно такая ситуация. Сейчас именно Соединенные Штаты будут двигаться к тому, что будут усиливать свое присутствие в Польше, будут усиливать свое присутствие в Украине. И концепция этого межморья с этим узким, да, параметром, я считаю, теоретически может находить поддержку. В концептуальном смысле и в действиях, которые наблюдаю, это межморье существует. Понимаешь? Не понимаю. Вот смотри, вот смотри, ты долго говорил, давай я скажу. Вот смотри, вчера замминистра обороны Польши говорит о том, что Украина не передала ей дроны, поэтому Польша, дроновые технологии, поэтому Польша не передает Украине МиГ-29, вот эти старые, которые у нее там есть, с натовскими стандартами. Вот. По поводу исторических войн там и всего остального, мы уже оскомину набили на этот счет. И из того, что ты говоришь, получается, что Польша, которая, там даже один из наших зрителей абсолютно правильный вопрос задал, почему в Польше не ведет свою польскую информационную кампанию для того, чтобы защититься там, от Германии там, и от России. Как бы, там, да? А это напрямую связано с тем, что ты говоришь, что Польша не субъектна, поскольку ее внешняя политика определяется США и Германия. Я бы сказал так. В Польше основные ресурсы информационные принадлежат Германии. Да, это правда, я только хотел сказать. Так вот, у Польши есть ограниченная субъектность. Она субъектна, но у нее эта субъектность ограничена рядом параметров. Капиталами, поставками вооружений, если брать Соединенные Штаты. Я бы сказал прежде всего политической структурой, конституционной структурой. Очень легко, очень высокий уровень эффективности, управляемости извне. И таким же давлением будет подвергаться Украина. На самом деле вся эта так называемая антикоррупционная система, да, выстроена таким образом, чтобы превратиться в такой рычаг. Но я скажу так, это, можно сказать, Польша является членом Европейского Союза, и поляки воспринимают достаточно сильные ограничения суверенитета как цена присутствия в Европейском Союзе. С другой стороны, есть иллюзия, что этот уровень суверенитета выше, потому что Польша в состоянии балансировать свою зависимость от Брюсселя, да, контактами с Вашингтоном. Но очень низкий уровень веры в собственный ресурс независимости, потому что если такой ресурс, он существует. И проявлением этого было начало войны России против Украины в 1922 году, когда Польша пошла против, да, так Германии, как и Соединенных Штатов, предоставляя Украине помощь, которая не одобрялась ни в Берлине, ни в Вашингтоне. Но таких моментов мало. В принципе, сейчас, я бы сказал, уровень бдительности и присутствия крупных сил, я бы сказал, настолько сильный, потому что игра идет, повторяю, за результат этой войны. И они сделают все, чтобы не допустить, ну, я бы сказал, единства стран. Поэтому тот, кто будет играть в эти конструкции, про которые говоришь, это будет Британия. Британия играет именно в эти конструкции. Договор с Украиной, который есть, договор с Польшей, который есть. На конец дня британцы подключат под это Соединенные Штаты, и появится пространство, в которой Балтия, Польша, Украина. Как они подключат? Ну как они подключат? У них что для этого есть? Какие у них ограниченные ресурсы? Вот Буржиш поставил, я на хвилю поставил, всем советую почитать статью по поводу Британии. Он ее назвал, это я даже не менял название, он назвал Великобритания союзник, с которым следует быть осторожным. И он там приводит массу фактов. Например, Хилли, когда уходил в отставку, их министр обороны, сказал, что год назад в июне правительство опубликовало стратегический обзор, документ, определяющий параметры развития британских вооруженных сил до 1935 года. Фундаментом наращивания военного потенциала должен был стать рост расходов. Летом прошлого года Стармер и Хилли публично пообещали и заверяли в этом союзникам, что к 1930 году Британия доведет военные расходы до 3% ВВП, а к 1935 до
2,5. Последующие события ускорили ход истории. Вот, и Хилли осенью прошлой еще настаивал на еще более на штабном... Это не аргумент. Вот. Но ничего этого не произошло, потому что у них огромная дыра в бюджете, да, нету средств, и они не могут ее решить. Да, вопрос в чем? В том, что так или иначе, да, Лондон остается центром силы в Европе. Этого нельзя отрицать. И это не зависит от того, что их 3% не достигли, да, и внутренней политики британской сегодня. Это вопрос, я бы сказал, безусловного кризиса. Но Лондон остается одним из 3 центров силы в Европе. Так как Париж, как и Киев. И является центром силы, который остается так, как Киев, вне Европейского Союза. И чтобы выжить, да, Лондон вынужден выстраивать, да, свою систему, да, на союз в Межморье. Лондон сегодня играет в Межморье, на союз с Польшей подписан, да, ратифицирован, с Украиной. И он создает инфраструктуру, ту, которую говоришь, легальную, для того, чтобы в момент, когда, скажем, противоречия между условным Стармером и Трампом исчезнут, да, это вопрос выборов, смены руководства, появятся ресурсы, потому что из Америки. Каким образом? Америка, если хочет остаться, хочет сохранить свои позиции в Европе, вынуждена перейти из более дорогого варианта, в котором опиралась на Германию, и вынуждена была Германия платить очень-очень много за этот союз, на более эффективный с точки зрения цены союз со странами Межморья, с Балтией, с Польшей, Украиной, создавая стену, которая не будет допускать слияния старой Европы с Китаем. Это реально слова, потому что я смотрю на язык цифр. Опять-таки, Буджеш отлично все вот разложил. По имеющимся сведениям, вот пишем, Хилли привело в ярость, почему он ушел, что ряд раздутых статей бюджетных расходов отказались сократить ради финансирования безопасности. В частности, влиятельный министр энергетики Эд Милибанд, представляющий левое крыло лейбористов, в понедельник отклонил предложение урезать климатические амбиции страны. При этом шла речь о сокращении капиталовложения в возобновляемую энергетику всего на 1%, в том числе об отказе инвестиций объемом 9 миллиардов фунтов в технологию улавливания и хранения углекислого газа, коммерческая состоятельность которой не доказана. В свою очередь, канцлер Лиз воспротивился финансированию перевооружений за счет долга сверхлимитов 3 миллиарда фунтов. И вся лейбористская партия не желала слышать ни о сокращении социальных расходов, ни о реформировании госаппарата, лишь бы высвободить средства для армии. И именно поэтому в своем прощальном письме Хилли прямо обвинил Стармера в том, что его публичные заявления расходятся с делами. Не буду все цитировать. Ну, просто я понимаю, что Британия сейчас находится в кризисе. Да. Что уровень долгов, он будет что структура будет углубляться. Так что они смогут нам дать? Вопрос, повторяю. Британия имеет прежде всего, я бы сказал, в военном плане остается одним из 3 центров силы. У нее есть ядерное оружие. Есть ядерное оружие, есть специальные контакты со Соединенными Штатами. Соединенные Штаты захотят, чтобы Британия, да, была их, я бы сказал, представителем в Европе. И Соединенные Штаты захотят делать все, чтобы разделить Европу, но не уходить из Европы. Смотри, это все допущение. Это все допущение, потому что сегодняшние отношения администрации Трампа с Британией, можно сказать, холодные. Да. Не ледяные, но холодные. Да. Как бы там, да? Вот. И поэтому... Я бы сказал так, перешли с уровня премьер-министра на уровень короля. Да, так и но остались близкими. Они остались близкими, но они являются холодными, потому что Штаты не хотят ни за что платить. Дальше, смотри, Соединенные Штаты проиграли войну на Ближнем Востоке. Да. Это сразу посмотри, как поменялся Трамп после этого поражения. Количество идиотизмов, которые несет, упало, да, на 99%. Я бы так не сказал. Об этом еще рано говорить. Но я бы сказал, что
вспоминается пословица: когда ты богат, можешь быть такой дурной, как хочешь, да? Трамп понял, что он не настолько богат, чтобы быть таким дурным, как хочет, и меняется уже подход, он более рациональный. И я бы сказал, что приближаемся, да, к вариантам, но которые приближают нас к рациональности. Вопрос в том, что нельзя нам закрывать глаз, что у нас интересы на сегодня расходятся с интересами Соединенных Штатов, потому что я считаю, что Соединенные Штаты против того, чтобы Россия распалась, Да. а мы за. И не только США. Но я понимаю, что не только... Вообще ни одна крупная европейская страна, ну, я имею в виду Западной Европе, они не Турция. выступают за это. Турция. Турция, да. Да. Турция, да, но Турция не играет первую скрипку в этом всем. Я скажу так, опыт распада Советского Союза показал, что независимо от их хотелок Советский Союз развалился, так же, как развалится Россия. Просто страна, которая является колонией Москвы и тюрьмой народов, да, имеет потенциал, чтобы развалиться, и это может наступить очень просто. Смотри, я считаю, что это все лирика, то есть как бы я был бы не против, чтобы это все произошло, но я считаю, что это все лирика, потому что реально нет никаких системных движений, по крайней мере в публичной сфере. Я знаю, что Турция определенные действия предпринимает, я это знаю, за кулисами, для того, чтобы в случае, если такой сценарий будет, то она бы могла бы сыграть как бы там, да, но реально как бы там все на холоде там, да. Вот. Поэтому я просто вот диспозицию хочу обрисовать. Вот если мы смотрим на карту, политическую карту Европы, что мы видим? Мы видим в Британии, как Фарадж набирает обороты, и ну, как бы там вот эти партии мейнстрима, они потерпят поражение точно так же, как это произойдет в Германии. То, что надо сказать, здесь одно предложение, что он набирает оборотов, но он не является, в отличие от АФД, антиукраинским. Это важнейший фактор. Это так, но с другой стороны, там произошла активизация в Шотландии по поводу независимости, зашевелились там, да, и очевидно, что вот эти процессы на фоне антимигрантской истерии, которая имеет объективные под собой показания, потому что очередной придурок там пытался перерезать горло как бы белому, и это вызвало восстание в Белфасте, и это по всей Европе происходит. Все это показывает, что может появиться курс на обратную интеграцию с Европой. Может, но прежде потому что логика референдума, да, и Брексита показала, что проблемы с мигрантами в итоге, вместо того, чтобы исчезнуть, да, усилились. Согласен, только, опять-таки, мы все время думаем о наших интересах. А наши интересы, они по поводу того, какой реальный ресурс и какие реальные действия для того, чтобы усилить нашу защиту, как бы может осуществлять Британия. И мы четко понимаем, что это ограничено. Но у них ограниченные ресурсы, ограниченные возможности. Я считаю, что по-другому. Смотри, считаю, что если будет политическая воля, в которой существует Британия, тогда потенциал расширяется очень сильно. Почему? Потому что Британия может играть не только с Соединенными Штатами, но может играть также Дании и Скандинавии. В геополитическом плане вопрос Канада как часть европейского пространства, который на сегодня вне Европейского Союза. Но я бы сказал, что Канада, да, самая европейская, не европейская страна. Согласен? И те же самые риски безопасности и так далее, и так далее. Я скажу так, может быть, то, что говорю, это результат, просто что в последнее время слишком много общался с британцами, да, с геополитиками, но на сегодня это выглядит так, что просто недооценивать значение Британии, ее инфраструктуры, дипломатической, стратегической культуры, разведки, всех этих моментов просто является глупым. Просто Британия объективно является ближайшим союзником сегодня Украины. Позиции Британии не расходятся сегодня с позициями Украины. И считаю, что стоит прислушиваться. Кстати, это видно в том, какую роль
во всех конфликтах, которые были с Вашингтоном, да, играло правительство Британии и король. Просто не имеет значения, но зачем будем тратить столько времени, чтобы оценивать, но я считаю, что Британия остается центром силы, который вне Европейского Союза, таким же, как Киев. А поскольку живем во времена, когда сила будет определять экономику и все остальное, да, этот фактор ключевой для того, чтобы усиливать позиции Украины. Смотри, вот я скептично всегда отношусь к лирике. А лирика, она всегда как бы появляется тогда, когда отсутствует конкретика серьезная. И вот Буджиш, мне кажется, в этой статье, вот я зачитаю финал, он ставит правильную как бы диагноз. Он говорит следующее. Вот прочитайте всю статью, она на хвиле висит на главной, как бы там легко найдете. Из всего вышесказанного не следует делать вывод, что военный потенциал Великобритании ничтожен. Это не так. Однако реалии сегодняшнего дня действительно напоминают 1938 год. Лондон осознает собственные ограничения, но всерьез еще не приступил к реализации программ модернизации, о которых так много говорит. Эти программы упираются в бюджетные и политические барьеры. Система пришла в расстройство, новых лидеров общественного мнения еще не появилось. Известный британский эксперт в области безопасности Джулиан Линли Френч, в частности советовавший премьеру Джонсону, формулирует дилемму предельно ясно. В Великобритании оборонный бюджет настолько напряжен, что мы можем сейчас позволить себе либо собственный независимый ядерный потенциал сдерживания, либо конвенциональную армию, способную выполнять функцию сдерживания. Это означает, что Лондон будет играть на время. Его заявление о политической твердости и готовности противостоять России следует воспринимать с соответствующей долей скептицизма, помня, что Великобритания исторически охотно вступала в войны, где основное бремя лежало на чужих плечах. Но учитывая судьбу Польши в 1939 году, то я думаю, что поляк, который это написал, имеет все основания в подобном ключе говорить. Я это вижу таким образом. Марек, сейчас эти телефоны, которые, да, это именно Марек Будиш звонил. Вопрос в чем? В том, что считаю, что есть большая синергия интересов Великой Британии и Украины. И как источник денег, да, Марку не mogę jestem. Nie mogę. Zadzwonię. Как раз он звонит. Да. Я ему напишу, мы как раз цитируем вашу просто. статью. Вопрос в чем? В том, что, смотри, Британия, да, есть синергия между интересами и, я бы сказал, источник, Лондон как источник капиталов, да, которые могут именно в Межморье находить свои применения, высокую, да, эффективность применения. Просто вся эта инфраструктура, которую можно выстроить и так далее, и так далее. Политические интересы, очень много факторов, но давай больше не продолжать места, да. Британия, я считаю, что остается серьезным фактором, серьезным союзником и, я бы сказал, источником доверия. Потому что именно Британия с выходом, с одной стороны, на Америку, с другой стороны, на Канаду, это в любом варианте будет союзником, причем Британия играет за все. Или останется маленьким островком на побережьях Европы, или вернется в глобальную политику. Считаю, что здесь шансы большие и однозначно будут играть в нашу пользу. Смотри, ты просто много вбросил вот как бы таких фактов и факторов, которые позволяют понять всю картину в Европе в целом, там, да? А мы свои решения должны принимать, исходя из этой всей полноты. Здесь вопрос, смотри, в чем разница? Разница в том, что политики принимают решения в перспективе 4-5 месяцев. Например, я понимаю позицию президента Зеленского, которому надо в течение 4-5 месяцев найти источники стабильного финансирования, такие, которые обеспечат интересы в случае смены политической власти в странах Евросоюза. Потому что сейчас это конец этого прекрасного окна геополитического, в котором Европа поддерживает Украину. Конечно. И это неизбежно, Да, ты сам это сказал. неизбежно. Да. Это закончится. Да. И останутся только те, которые разделяют с нами интересы. Да.
Все остальные Только у них нет исчезнут. денег, ключевая проблема в этом. Это вопрос, я бы сказал, снова, именно понимание структуры. Почему? Потому что, с одной стороны, угроза, которая появляется, это игра Alternative für Deutschland с Путиным или постпутиным, да, против интересов геополитических Польши, Балтии, Украины. Согласен? Согласен. Такая же была политика их, я бы сказал, с момента Шредера. Через Меркель, да, вся эта инфраструктура, я бы сказал, геополитической войны против суверенитета наших стран, которая закончилась трагически, да, конвенциональной войной против Украины. Это опасность. Мы можем что-то с этим сделать? Можем организоваться и вместе Балтия, Польша, Украина сотрудничать таким образом, чтобы не допустить, потому что если мы вместе играем, мы можем не допустить, чтобы Германия могла заигрывать за счет нашего суверенитета. Если мы отдельно мы не сможем этого сделать так, как мы не могли этого раньше делать. Короче, наш суверенитет будет ослабляться. Но это очевидная правда, она не может применяться сегодня, потому что сегодня нужно выигрывать средства, чтобы выжить завтра. Короче, перспектива геополитическая, она отличается от чисто политической повестки, которая работает на 4-5 месяцев вперед. Вот все. Смотри, я с тобой не общаюсь сейчас как бы в рамках короткой повестки наших политиков, когда я говорю наших, польских и украинских. Да, потому что, смотри, вся эта история, на которую смотрим, она абсолютно по-другому выглядит с украинской перспективы, абсолютно по-другому с польской перспективы и абсолютно по-другому, когда смотрим с точки зрения интересов наших общих, с точки зрения интересов Межморья. Смотри, я мыслю как бы конкретно. Есть рамки помощи Евросоюза, которая является единственной как бы определяющей для устойчивости, макрофинансовой устойчивости Украины и, как следствие, способности производить оружие, закупать оружие в необходимых количествах для того, чтобы наносить России тот вред, который на том уровне хотя бы, на котором мы сейчас достигли. Маленький коммент, не единственным. Единственное. Сейчас появится американский, увидишь, и Ближний Восток. Потому что игра сейчас будет за интересы, и деньги будут инструментом этой игры. 90 миллиардов евро тебе не дадут ни Соединенные Штаты, ни Ближний Восток, ни Япония, никто. Это может быть только... Ты видел оценки, сколько Украина может получать royalties, да, прав собственности от трансферта вооруженных технологий. Я не верю в сказки по одной простой причине, потому что Украина ничего, я это абсолютно точно знаю, ничего не делает для того, чтобы системно работать в такой сфере. Ничего. По той простой причине, что у украинского руководства нет понимания того, как это делать правильно. А оно хочет, чтобы все как бы концентрировалось через какой-то государственный институт для того, чтобы сохранить контроль, потому что надо сохранить контроль над бабками, которые генерит ВПК. А если они выпорхнут и начнут там самостоятельно как-то двигаться, то это уже угроза, потому что они могут получить столько ресурсов, что могут забить на Украину. И неспособность как бы освободиться от этой ущербной схемы приводит к тому, что мы уже проебали Ближний Восток в плане как бы передачи трансферта вот этих технологий и получения там сумасшедших контрактов, потому что никак не могли определиться, что с этим сделать. Поэтому это все гипотетические возможности, я говорю о реальных. От Евросоюза Евросоюза идет бюджетирование, которое прописано как бы на 2 года вперед и которое по месяцам ты можешь рассчитывать. Да, там еще есть как бы вся эта возня, Венгрия там и все остальное. Теперь еще и с Польшей будет, уверен, с Польшей будут. И не только с Польшей, потому что если АФД выскочит и действительно произойдет то, что ты говоришь, то все радикально и ухудшится. Поэтому мы понимаем, что на текущий момент, вот пока есть действительно такое окно возможностей, мы, полагаясь на этот ресурс, можем планировать, и это означает, что пока есть вот этот 2-годовой план, мы должны успеть закончить войну. Потому что если мы ее не заканчиваем, у нас вообще нет никаких гарантий, что у нас останется хотя бы половина того ресурса, который мы на эти 2 года имеем. То есть хотя бы 45 миллиардов евро мы откуда-то получим. А более того, может быть ситуация еще хуже, потому что по всему спектру как бы в Европе мы видим усиление популистов и правых. Слава богу, Орбан проиграл. Здесь я скажу так. Украина
превращается в жертву собственного успеха. В том смысле, что разбивая Россию и ослабляя страх европейцев перед Россией, да, усиливает всяких рода сукинсынов, популистов, да, которые говорят, что Россия не страшна, что нападение невозможно и так далее, и так далее. И видя Путина, который трясется, да, у которого земля под ногами горит, который сейчас этого типа мнения становится сильнее. Но на самом деле просто это короткое мышление, потому что как только снимут санкции из России, как только приостановится огонь, да, и просто сразу возможности России, с которой сейчас вся экономика работает под войну, да, очень быстро восстановит угрозу. Смотри, еще раз, тут ключевое, наша устойчивость на фоне коллапсирующей как бы политической системы Европейского Союза, и не только Европейского Союза, но и Европы в целом. Потому что Фарадж, АФД, Ле Пен, в Швеции там эти тоже популисты как бы идут к власти сейчас. У нас же вообще об этом не думают, там, да? А там они тоже как бы выскакивают. Польша, в которой конфедерации набирают вес. И кто тебе сказал, что в 27 году в Польше не может появиться как бы коалиция ПиСа с двумя конфедерациями? Я считаю, что вероятность такая высокая. Вопрос в том, что на сегодня, то, что я хочу сказать, что перспектива нескольких месяцев, да, которую видят политики, да, она противоречит этой более длинной. Так я не говорю о перспективе нескольких месяцев, я говорю как раз о перспективе нескольких лет. Я говорю о том, что через 2-3 года, если мы к тому моменту не выходим из войны, точнее говоря, через 2 года, потому что у нас дальше нет никаких гарантий, что мы получим бюджет. Нам пиздец. Юрий, я считаю так, что война сейчас выглядит таким образом, что устойчивость Путина намного ниже, чем устойчивость Украины. Согласен? Нет. Нет. Нет, я не согласен с этим. Я не вижу, в чем устойчивость Путина как бы меньше, чем у Украины. Они по-прежнему воюют за свои. У них возникло, из-за наших ударов усиливаться внутреннее перенапряжение. 35% дефицита бюджетного, да, которого неоткуда взять. Да. Начали печатать средства, да, без никаких ограничений, уже нету никаких рамок. Да. Могут напечатать любое количество денег и так далее, и так далее. Да. Горят 40% НПЗ, и с каждым днем усиливается потенциал Украины разбивать дальше и дальше. Нет. Как нет? Смотри, мы можем это говорить только гипотетически. Но вот когда через там несколько месяцев, когда у нас появятся более серьезные формы вооружения, та же самая баллистика и так далее, мы тогда можем понять, насколько наша способность увеличится. На сколько процентов веришь в то, смотри, что в течение 3 месяцев появится баллистика? Хорошо, появится. В каком количестве? Россия на протяжении 4 лет не может расхерячить всю экономику как бы Украины. На протяжении 4 лет, производя ежемесячно не менее 100 ракет, а то и 150 сейчас. Хорошо, у нас появится баллистика. Сколько мы будем производить? Хорошо, если мы там будем производить 50 ракет в месяц или 100 ракет. Окей. Тогда мы начинаем бить баллистикой экономику, которая там в 15 там, или в 10 раз превосходит нашу. Вот. Сколько времени нам понадобится для того, чтобы разбить хотя бы половину энергетики России, как она разбила за последние 4 года энергетику Украины? Я считаю, Виктор Курдев, да, показал, что уязвимость российской энергетики намного выше, чем украинской. Смотри, мы это гипотетически. Я всей душой за это. Я всей душой, я уважаю Куртьева, я ему доверяю и так далее. Мы с тобой знаем гений нашего как бы энергетического генерала, как бы там, да. Вот. Но практика, во-первых, покажет, насколько она устойчива только тогда, когда мы начнем реально по ней бить, а это будет напрямую зависеть, что у нас будет. А что у нас будет, зависит в том числе не только от того, что мы будем делать, но и то, хорошо, просто проходим. Какие комплектующие будут давать давай посмотрим спокойненько. Давай. Например, возьми вопрос Крыма. Ты согласен, что Крым является с Крыма началось и на Крыме закончится? Окей, что? Да. Дальше. Видишь, что у Украины есть практически неограниченный ресурс
чтобы превратить Крым из полуострова в остров. Не вижу. Почему? Потому что этот ресурс напрямую зависит от того, что мы получаем из Европы. Еще раз. Поэтому Еще раз. Не могу этого отключить. Вопрос в том, что, смотри, говоря про неограниченный ресурс, говорю про дроны FP2. FP2 200 килограммов на 500 километров за 40 тысяч евро. смотри, давай, это так, то есть как бы мы ослабим их логистику и так далее, и так далее. Нет, Крым- это по-другому чуть-чуть. Смотри, ты не ослабишь логистики. Да отключи звук, что-то не Ну, не отключишь. могу. Окей. Просто вопрос в том, что разобьешь при помощи этих дронов, ты в состоянии разбивать сообщения и превратить Крым в центр уязвимости России. Хорошо. Потому что Он они это- сейчас, чтобы поставлять бензин, чтобы поставлять еду и так далее, вынуждены будут на это тратить в несколько раз больше средств, чем сегодня. Отлично. Война заканчивается или нет? Да. Когда? Война заканчивается, потому что это дополнительный население начнет уезжать и так далее. В и так какой далее. момент заканчивается война? Война заканчивается в момент, когда у Путина не хватает средств на то, чтобы продолжать войну. Уже у Путина нет этих средств. В этом году Путин, даже если продаст все золото, которое осталось, даже если распродаст все, что осталось там в Фонде национального благосостояния, не в состоянии компенсировать, создать любого равновесия на уровне бюджета. Короче, Россия с точки зрения финансов развалилась. То, что Набиуллина, да, уходит, то, что видим, это просто показывает конец. Хорошо. Итак, давай зафиксируем. В этом году у России, по твоему мнению, заканчиваются ресурсы для того, чтобы вести войну. Да. Путин это знает. Он просит Трампа ускорить окончание войны. Да. Трамп прекращает... Зеленский делает все, чтобы Путину это сделать невозможно. Окей. Пишет к нему письма и Если показывает. Трамп перестает выделять нам патриоты, как бы там, и спутники, и все остальное, какова способность Украины защитить свое небо? Вопрос такой, насколько сейчас последние удары, да, позавчера по Киеву, да, в принципе, потому что так, я вижу весь процесс, те дискуссии, которые есть, они показывают одну вещь. С одной стороны, успехи Украины в борьбе против России и ослабления России, которые, да, очевидные, уменьшивают страх Европы перед Россией, но с другой стороны, уменьшение этого страха перед Россией увеличивает возможности отдать свою антибаллистику Украине, потому что перестают бояться. А может ли Германия передать патриоты без разрешения США? Нет, не может. Она не передаст технологию. И поэтому, если Трампу будет необходимо достичь этой сделки, как в иранском варианте, поэтому как раз иранская сделка – ключ к пониманию того, на какую модель он пойдет. Потому что точно так же, как он кинул Израиль. Да, это посыл для Европы, это посыл для Японии, для Южной Кореи и так далее. Он проиграл войну. Все абсолютно верно. И поэтому, что он слабый, он стал более рациональный. И считаю, да, что риск и давление со стороны Трампа есть. Да? Считаю, что этот риск и давление появится со стороны Германии. Просто попытаются отнять у Украины суверенитет, который она завоевала в ходе войны. Есть такой риск. Вот смотри, я свожу все, я ж отталкиваюсь от твоих аргументов, и внутри твоей логики я просто нахожу точки уязвимости для того, чтобы мы дали объективную картинку, потому что нас смотрят Я согласен с многие. тобой, согласен с тобой на 100%, что Украина теряет как будто основы силы с моментом, когда меняется политическая ситуация в Европе. В том смысле, например, во Франции, да, в Германии приходят антиукраинские силы. То есть смотри, мы должны выйти, вот параметры нашей задачи, геополитической как бы там и политической.
Мы должны выйти из войны до того момента, пока закончится поддержка Европы. Тезис первый. Второе. Мы должны выйти из войны на таких условиях, которые бы позволили нам сохранить военный потенциал, который только он, потому что вот сегодняшний прилет значит, дронов по НПЗ в Москве, ну вот просто показывает, что только наш собственный потенциал военный, лучше еще в кооперации с европейскими странами, для того, чтобы вовлечь их, и для того, чтобы обеспечить рынки, потом сбыта, как бы, и совместные проекты будут усиливать взаимную интеграцию. Так вот, только вот такой вот потенциал является гарантией безопасности. Ни американцы, ни Британия, Абсолютно 100%. вообще никто не... 100%. Вот поэтому и ситуация с Ираном, она именно об этом. Потому что Иран отбился, потому что он имел собственный потенциал. Несмотря на то, что там КСИР, несмотря на то, что все фанатики, долбоебы там и так далее, но он отбился по этой причине. Так вот, для нас интересен опыт Ирана в этой ситуации именно тем, что он себе выгрызает. А он выгрызается, он вынес за скобки вообще переговорного процесса ракетную программу и баллистику. Он сказал, идите нахер, она будет по-любому, как бы там, да. Он поставил вопрос по поводу Ормузского пролива, для того, чтобы получать дань, для того, чтобы иметь возможность ресурс получать, для того, чтобы... 300 миллиардов долларов получил компенсации. Ну, не получил, но Получит. это их претензии, как бы, да, по всей видимости, за счет других, потому что американцы их не дадут, но за счет Ормуза, как бы, они это обеспечат. Вот. Что это 300 миллиардов, если у Маска биллион? Да, вот. Значит, он поставил условия по выходу как бы там из баз, не держания там военных сил на границе там и так далее. Возможно, речь идет о том, Я считаю, что по всей вероятности Иран вышел на вообще новый геополитический уровень, в том смысле, что он получил независимость не только от Америки, и также от Китая. И считаю, что Трамп может рассчитывать, что он не проиграст этой глобальной войны именно из-за Ирана. Отношения между Штатами и Ираном могут функционально улучшиться, если Трамп пойдет этим путем, да. И на самом деле этот удар, который Трамп нанес по Израилю, будет намного глубже, чем нам кажется. Просто я с тобой согласен, что история это может повториться в случае Украины. Так вот, итак, контуры вот как для нас выглядело бы нормальное соглашение по выскакиванию из войны. То есть закончить до того, как закончится ресурс. Второе, сохранить военные программы в объеме, который мы считаем достаточным, и сохранить и иметь ресурсы для развития баллистики и всего остального, что гарантирует ненападение. Нам будет похер, как она там будет восстанавливаться, да, если мы будем опережающими темпами развивать свою баллистическую программу и вообще свой ВПК. Это базовые условия, да, но которые должны быть ради чего. Потому что надо поставить вопрос, ради чего. Ради той же ситуации, в которой оказался Иран. Ради того, чтобы построить страну, которая будет привлекательна не для Бангладеша и Пакистана, а для украинцев, конечно, чтобы хотели но приехать. она будет привлекательна только в том случае, если она будет гарантировать безопасность. Безопасность, а безопасность может быть право собственности, справедливость. Все правильно. Да. А безопасность может быть гарантирована только в том случае, если мы будем субъекты настолько, что мы будем определять темп развития своего ВПК и будем, самое главное, иметь под это экономику, которая будет эти большие, потому что это будут большие затраты, способна финансировать. Поэтому нам необходимо как бы вот эта составляющая. Потом за рамками соглашений с русскими находятся несколько важных моментов. Первое. С какими странами мы будем в таких партнерских отношениях, что у нас получится бурный экономический рост, который, если Россия снимается с санкций, уничтожена, наверное, будет какой-то экономический рост. Там, да, даже на фоне кризиса глобального, который может происходить. Я ставлю тезис следующий. Думаю, что наступит распад Европейского Союза. Окей. Он наступит по линии, я бы сказал, тех, которые считаю, что Великая Британия, Скандинавия, Балтия, Польша, Украина просто окажутся вне Европейского Союза. Окей, теперь отлично. Теперь Польша, которая оказалась вне доступа к европейским фондам, оказалась один на один со своими проблемами,
получающая основания более к рациональной политике, без вот этих фантазий по поводу, что придет немецкий бюджет и чем-то там поможет. Как быстро она дозреет до понимания того, что нам необходима совместная геополитическая конструкция по общей рамке безопасности, которая бы позволяла Польше и Украине финансировать совместную армию по 350 тысяч, условно, 700 тысяч человек. Это будет достаточно, чтобы отбиться от любой России. Я думаю, что это будет функцией того, какая опция победит, но опция, которую условно называем Вашингтон, да, имеет намного больше шансов. Так тогда у нас не будет никакого союза. Еще раз, я считаю, что Соединенные Штаты будут заинтересованы сохранением своего присутствия в Европе самым эффективным с экономической точки зрения образом. А это можно сделать через предоставление союза и, я бы сказал, партнерства, но уровень этого партнерства можно обсуждать. Так это какое партнерство будет? Извини, у нас есть сырьевая сделка, которая является Они будут стремиться сделать колониальные условия. Колониальные. И я считаю, что... Это при Трампе? При любой системе, при любой системе. Союзы, которые выстраиваешь с гегемонами, они всегда имеют колониальный характер. Вот думаю, что здесь то, что получим иллюзию безопасности, да, я думаю, что предметом разговора будет уровень автономии именно в баллистике, таким образом, потому что гегемон всегда стремится, чтобы младший партнер не владел средствами эскалации, чтобы из-за младшего партнера не попасть в большой конфликт. Но с нами эта история уже как бы не пройдет, потому что она предполагает, что мы на слово, после всего, что произошло, мы на слово должны ограничить свою баллистическую программу и на слово поверить американцам, что они придут на помощь, когда русские опять полезут. Ну это ж смешно. Юрий, смешно, но посмотри на опыт прошлого года. Посмотри на этих шабунинов, да, на этих и так далее, и так далее. Я не хочу называть фамилии. Да. Это просто я тебе показываю, что, конечно, сейчас, думаю, народ увидел, что Украина владеет, да, а лучшее доказательство это не голос таких пророков, как господин Касьянов, да, или второй пророк Арти Грин, да, а реально это сделки, которые делают крупнейшие фирмы вооруженные мира, которые хотят сотрудничать с Украиной, например, с Firepoint. Да, я считаю, что Firepoint является независимым от даже всей оборонки ключевым фактором геополитики будущего Украины. Потому что антибаллистика, баллистика, европейская система, это все так. антиракетная и так далее, это рычаг независимый, такой же важный, как вся остальная оборонка. Смотри, это все правильно, но ключевой вопрос заключается в том, что вот останавливается война, и кто финансирует эти программы? Украинская экономика будет способна в одиночку вытащить эти программы или нет? В кооперации с европейцами способны? Наверное, способны. Это мышление. Нет, это не мышление, это цифры. Я тебе говорю, что абсурдное мышление. Почему? Потому что, смотри, в нормальной логике людям кажется, что конец войны – это удар по оборонке, да, что срезаются и так далее. Если посмотришь на количество желающих сотрудничества, получать партнерство, лицензии и так далее, один Firepoint, я видел оценки, которые показывают, что одни технологии Firepoint в состоянии где-то 40-50 миллиардов долларов в год предоставлять Украине только за трансфер. Все заинтересованы. Все. И здесь, я считаю, именно конец войны для украинской оборонки может оказаться началом развития, в отличие от всех других. Почему? Потому что не верю в то, что любая другая страна
настолько либерализирует свое законодательство, чтобы создать производителям оружия такие условия, которые создает Украина. Нигде на земле этого не будет. И это превосходство, которое сегодня Украина получила, считаю, будет увеличиваться. Они будут это оплачивать? Но они заинтересованы, все заинтересованы Нет, тем. Слушай, если у тебя есть... Смотри, если у тебя есть французы неохотно, французы вообще не хотят как бы там вкладывать деньги, и они развивают свой ВПК. Они сейчас разосрались с немцами по поводу истребителя, потому что французы хотели Дасона до Запада. Послушай, я понимаю, Да. Юрий, я смотрю на это таким образом. Это, конечно, есть. Это, конечно, есть. Они существуют в рамках старых систем, где разделенные деньги, да, коррупция, все в 10-20 раз дороже, чем нормально, да. Вот, и таким образом заставляют французского или польского налогоплательщика финансировать абсурд. Польша покупает F-35. Вопрос в том, что смогут ли эти F-35, да, применяться в условиях, если, например, сбомбят аэропорты и так далее, да, дешевыми дронами. Ну вот простой вопрос. Или если у США не будет конфликта интересов с Россией из-за Польши. Например, да, потому что точно может оказаться, что не сработают. Так как, например, смотри, Йемен купил очень много американского оружия. Но когда ракеты летели, да, Йемен хотел, чтобы над их территорией не летали израильские ракеты по Ирану. Оказалось, что вся эта инфраструктура не работает. Абсолютно не работает. Просто в Америке отключили свет и все. Но вопрос здесь не в том. Украина... Подожди, какой Йемен? Саудовская Аравия? Не. Эмираты? Над Йеменом. Йемен с иранцами, но он запускал по Израилю ракеты. Подожди, я... Ты перепутал что-то. Перепутал. Это саудиты и Эмираты, у них как бы стоят американские ракеты, Таады и как бы там и Патриоты. Вот. Поэтому тут ты перепутал что-то. И Иордания. Извини, Иордания. Да. Да. Иорданские системы были отключены. Устал уже. Вопрос в чем? В том, что смотрим, да, на это таким образом. Вопрос в том, что именно Украина предоставляет другой вид технологий. Все на open кодах. Украина предоставляет возможность, что любая страна, которая покупает ракету украинскую, может проследить, потому что код открыт, что Украина не в состоянии отключить, да, ее применение. И здесь это вообще альтернатив, который делает снова привлекательность этих технологий, этих возможностей в несколько раз выше. Если смотрим на политику очень многих украинских фирм, они специально не применяют ничего, что американское, чтобы именно не было предлога, да, ограничивать. Но видим, насколько сильно, я бы сказал, интерес американский в состоянии давить на Украину. Почему? Потому что видели до сих пор Трампа, который пытался давить на Украину. В принципе, с момента прихода к власти, да, все эти давления, смотри, агентура внутренняя в Украине, да, все эти НАБУ и так далее, все эти скандалы, Миндичи, все это было устроено, чтобы ослаблять стойкость Украины. Согласен? Дальше. Призывы, чтобы в армию брать людей с 18 лет с Вашингтона. Ну что это, если не давление на то, чтобы заставить Зеленского делать вещи, которые будут ослаблять его поддержку. Дальше. Рассказы про то, что выборы надо во время войны организовать, которые слышали. Все это до сих пор это только часть. То, что я хочу сейчас сказать, что, например, то, что сейчас видим в отношениях между Польшей и Украиной, можно рассматривать как, я бы сказал, геополитический лоббизм в пользу американского оружия. Рынок Польши – это сотни миллиардов долларов. И потеря этого рынка
в итоге того, что Польша начала бы сотрудничать с Украиной, это для американских концернов кошмар. Вот президент, да, который под этот заказ делает открытым конфликт, который на уровне символики. Наврудский ты имеешь в виду? В итоге этого получается невозможным на сегодня любое сотрудничество. Ну. И это будет иметь серьезную основу, да, как с украинской стороны, как с польской. Понимаешь? Таким образом убивается будущее одной и другой страны. Вот чистое проявление нашей второсортности, нашей отсталости, да, нашего неумения смотреть на вещи реально. Резни в Европе между всеми были, и в том числе этнические. Но это не мешает видеть, где есть разница интересов, где есть общий интерес, да, и выходить напрямую. Мы этого на сегодня не умеем. Вот все. Ну так я ж поэтому и говорю, что Украина в этом контексте должна очень четко понимать пределы возможностей, возможность своей устойчивости на фоне ослабевающей как бы поддержки Европы, ослабевающей не сейчас, а стратегически в перспективе год, полтора, Я просто два. сейчас говорю, что уже Польша была употреблена в геополитической игре против интересов Украины. Да, так вот Да. я именно. Потому что, смотри, этот шаг на уровне символики истории в принципе объединил 95% поляков. Это социология показала. Да, Да. 95%. Значит, сейчас все под стеной. Конечно. Все под стеной. И тот, кто скажет, что все по-другому, является врагом народа. Так вот смотри. А это абсурд. Чистый Конечно. абсурд. Почему? Потому что поляки, как народ, про УПА и Бандеру знают все односторонне. И я бы сказал, это отражение фиктивное. И дальше не понимают, что Бандера не объединяет также украинцев. И во-третьих, чувствуют какую-то претензиальность на то, чтобы влиять на то, какие там типа герои, да, у соседа. Но является это сумасшествием, но это сумасшествие подтверждается 95%. Смотри. Я скажу такое. Я сегодня, знаешь что, потому что сейчас сижу в этой проблематике и прочитал очень интересную вещь. После убийства воеводы Бандеру хотели приговорить к смертной казни. И легионисты Пилсудского вступились за него, чтобы этого не делать, поскольку посчитали его борцом за независимость Украины. Поэтому был приговорен к тюрьме. Короче, люди, которые сами воевали за суверенитет Польши, увидели в Бандере такого же, как они были несколько лет раньше. Это важные моменты. Просто уровень ведения УПА в Польше очень узкий. Очень узкий. Метод, который предлагает президент Польши, считаю, не отражает абсолютно никакой реальности. Я считаю, что Зеленский не заслуживает на орден Белого Орла, потому что заслуживает на 2. Первый раз это 22 год, когда Киевская битва в геополитическом смысле спасла Польшу и ее геополитическую позицию, шансы на развитие, безопасность, все и так далее, и так далее. И второй раз, я считаю, должен получить орден Белого Орла, становясь таким образом единственным человеком, который 2 бы получил, за то, что отбросил дух Анкоридж. Ну, в принципе, то, что Трамп с Путиным хотели сделать, хотели разделять интерес суверенитета не только Украины, но также Польши. Настолько глупа эта игра, настолько она мелкая, настолько коротко ориентирована, что просто это не местится в головах. Я это вижу как чужой заказ.
Я это вижу как чужой заказ, я это вижу как политический внутренний интерес, но также внешний. Смотри, но нам-то что в этой делать, в ситуации делать Украине? Потому что все, что мы видим сейчас вот в политике Польши, напоминает там тот же бред, который у нас был 15-20 лет назад начинался. Потому что сегодня мне один мой друг из Польши прислал, значит, видео, как в Познане там в мэра бросили, яйца бросали там или еще, как у нас это все происходило. То есть исторические вот эти все процессы. То есть вот эта дебилизация польской политики в условиях, когда Польша реально вышла как бы на уровень G20, когда у нее триллионная экономика, и когда она достигла топа в рамках той модели, которая у нее была, оно по идее, как бы оказалось, что польская элита к этому не готова к усложнению задач и к усложнению ответов. И они, наоборот, скатываются сейчас вот в этот трэш, в котором мы были, и гарантированно можно как бы ответить, что будет дальше, если эта тенденция сохраняется. Я вижу здесь, я считаю, что нет. Я считаю, что это оздоровление, я бы сказал, глаз, которым Польша смотрит на Украину и Украина на Польшу. Хочу сказать так, украинцы не понимают, что с точки зрения поляков вся УПА является единственной, исключительно преступной организацией. Это просто бред, это неправда. И очень многие, но узкие историки показывают, что в УПА были разные течения, разные люди, и очень много людей, которые заслуживают на глубочайшее уважение. Этого в Польше нарратива нет, и это в каком-то плане вина украинской государственности. Конечно. Почему? Потому что нарративы, которые создавались врагами Украины от стороны Украины. И если смотреть на вопрос темы Wołyńskiej резни, он в Польше поднимался очень часто украинцами, которые финансировались Россией, которые сегодня находятся в Москве. Это во-первых. Во-вторых, я бы сказал, узким политикумом, мышлением, например, который представляет собой господин Вятрович, пятый президент, который в 17 году ввели запрет, например, на то, чтобы изучать историю, раскопки делать и так далее. Глупо, потому что надо было вести раскопки с одной и с другой стороны. Потому что если имеем дело с геноцидом двухсторонним. Я не говорю, что здесь есть симметрия, есть асимметрия, но если не смотреть количественно, просто смотреть на процессы, которые имеем дело с этническими чистками, которые происходили, которые напоминают очень сильно то, что происходило в отношениях между Сербией и Хорватией. Вопрос в чем? В том, что не стоит из людей, которые за это отвечают, конкретных людей, делать героев, ставить их на памятники, так как, например, в Луцке стоит. Это второй момент. Я считаю, что поляки не должны украинцам говорить, каких героев, потому что это вопрос, с которым Украина должна справиться. Так как Польша справилась, например, с акцией «Висла», который с каких-то сторон можно рассматривать так же, как геноцид, но в Польше это скидывают на Сталина. Просто Польша осудила это как преступление против украинского народа и так далее, и так далее. Просто очень много моментов, которые можно сделать. Я считаю, что сейчас мы не в состоянии ничего сделать, что типа победили те, которые хотят сделать вражду между народами, но у них не получится. Есть этот всплеск, но на самом деле, смотри, на самом деле имеешь такую же ситуацию марта 22 года, который показывает, что 95% поляков любят украинцев. Не было ни одного человека, который бы сказал что-то против Украины украинцев. И то же самое, этот проукраинский сентимент объединял поляков. Я делаю вывод для себя такой, что поляки, ты правильно говоришь, мы достигли определенного успеха.
Это первая двадцатка, там и так далее, и так далее. Но народ не уверен в завтрашнем дне. Угрозы, COVID, да, потом война и так далее, очень сильно расшатала сейчас то, что происходит в глобальной экономике, да, и так далее, расшатала уверенность людей в завтрашнем дне. Это всегда почва для национализма. Дальше. Есть момент такой, что когда ты разбогател, тебе кажется, что ты умнее. Да, и смотришь на тех, у которых дела не идут хорошо, и пытаешься как будто перебрасывать свою позицию на свое превосходство. Да? И мне кажется, что именно этот момент сегодня просто получается. Отсутствие скромности и благодарности, которые Польша должна оказывать Украине. Третий момент – это просто чистой такой подход, когда украинец – это строитель, да, или уборщица, это одно. А когда это работодатель, профессор, врач, сразу возникают, я бы сказал, игры, которые можно наблюдать. Дальше. Вопрос женщин. В Польше исследования показывают, что самый такой сентимент антиукраинский, да, это женщины, которые в украинках видят конкуренцию. Просто этот момент социологи, да, показывают. Да. Дальше. Конфедерация, это Дальше. хорошо видно. Посмотри. Видишь Польшу как страну успеха, которая в первой двадцатке, да, и так далее, которая для многих украинцев кажется как очень положительная страна. Так далее. Но с точки зрения поляков, которые смотрят на Украину и видят Украину, которая разбила русских, выиграла войну, отстояла свою независимость против сговоров немцев, американцев и так далее, они этому не привыкли за 30 лет суверенитета, да, подсознательно в голове этот суверенитет был благодаря или Европе, или Америке, и это не поменялось. Видят украинскую длинную руку, благодаря которой можно бомбить Петербург, Москву. Польша может, я не знаю, ну, на 50 километров за артиллерии, да, чем-то ударить, но в принципе длинной руки вообще нету, и нету вообще амбиций, чтобы... Из-за этого что, антиукраинские настроения? Я считаю, что это момент определенной такой зависти появляется, уважения, да. То, что сейчас видим, это проявление, я бы сказал, но такого... Украина разбивает это представление про Украину. Прежде всего, поляки видят украинского президента, который может на дерево послать не только Путина, но и Трампа, и кого бы ни было, и который твердо защищает интересы. И я бы сказал, также это подсознательно спрашивают, а почему эти наши политики такие мелкие, да, такие... Но в принципе, я об этом говорил, что программа Зеленского, можно сказать, не быть лохом. Но это слишком амбициозно для польских политиков. Например, сейчас видим это вчера, да, Сикорский с Навроцким, да, но просто Навроцкий доказывает, что у него отношения с Трампом намного лучше. И его приглашают, да, на борьбу, да. Сикорский, наверное, там бы хотел быть, правда, а его не приглашают. Вот превосходство. Этого типа разговоры. Это такой же эго, как у Трампа. Такого же типа. Вопрос в чем? В том, что система политическая в Польше основана на пропорциональной избирательной системе. Она в политику приводит людей, у которых нет позвоночника, которых будущее зависит от того, как служат своему боссу. В Украине
сохранилась система, скажем, одномандатная, да, частично, но прежде всего война создала стойкое руководство, которое просто вынуждено проявлять стойкость, потому что если не стойкость, тогда гибель. И это создает контраст. И сейчас, мне кажется, я бы сказал так, что Польша на сегодня это страна, которая учится Украине. Украины до сих пор не было. Она была где-то далеко, она где-то была спрятана. Смотрели на нее как на жертву, которую русские сожрут. Да? Сочувствовали и сочувствуют в каком-то плане. Но сейчас видят в Украине силу, в украинцах великий народ, креативный. Видят очень много проблем. В принципе, нету поляка, у которого не было бы контакта с украинцами. Так как среди украинцев очень мало, да, таких, у которых нету контактов с поляками. Думаю, что значительная часть этих отношений, которые были установлены в 2022 году, какая-то часть до сих пор сохраняется. И просто тупая политика, ориентирована на короткие времена, не в состоянии нас разделить. Я думаю, что в самом плохом варианте, да, то, чего я бы желал, это мы должны себе сказать: вы, поляки, сукин сыны, последние, да, а поляки должны сказать: вы, украинцы, последние сукин сыны. Мы это признаем и объявляем доказанным, но поскольку у нас общие интересы и общее будущее, давайте ради будущего своих детей, да, сотрудничать, делать и так далее, и так далее. Вот, а знаешь, почему мы сукин сыны друг друга? Потому что мы очень мало отличаемся друг от друга. Вот, считаю, это то, что поляки узнали про украинцев, то, что украинцы узнали про поляков. Ну, просто отсюда нет ясности по поводу стратегического союза, его перспектив и, соответственно, утерянного времени, которое будет в случае, если это не будет делаться. Я считаю, что именно этот конфликт, если он будет углубляться, он так как в 17 веке, будет причиной, которая скажет нам, что мы эту войну проиграли. Еще раз, так, с чего я начал наш разговор. Начал наш разговор с того, что для того, чтобы восстановить наш геополитический интерес, нужно нам сделать линию север-юг столько же важной, как восток-запад. Если будем просто мостом, который обслуживает восток-запад, всегда будем зависеть от той или другой стороны. Если восстановим равновесие между этими двумя линиями, получаем геополитический интерес. Ну, проще не объяснить. И это ключ, это начало, это конец, это то, что самое ценное. Отношения Польши с Украиной, Украины с Польшей и с Балтией являются самыми ценными ресурсами, которые есть у наших народов, ради того, чтобы создать суверенитет, ради того, чтобы создать пространство, где наши дети, наши внуки будут достойно жить, чтобы поправить наше место на цепи разделения труда. Ну, смотри, ты знаешь, я просто боюсь, что Украина в конце концов скажет полякам, причем через непродолжительное время, она просто скажет, после очередного там какого-то заявления Навроцкого там, или Писовца какого-то, или кого угодно, как бы, что, ребята, идите гуляйте как бы со своей историей, Да, потому что так будет. Потому что вы просто утомили. Вы или с нами ведете серьезную политику, или как бы мы там будем условно ракетные программы развивать с бритами, немцами, там, кем угодно. Я это понимаю, и это вполне вероятный вариант, который будет, повторяю, доказательством того, что кровь, которую пролил украинский народ, не принесла основ геополитического суверенитета. Это будет временный, да, пространство для того, чтобы содержать эти ракеты, но прогресс пойдет в мире дальше. Да, со временем относительная сила этого. Украина в таком варианте станет страной более закрытой, чем открытой. Согласен? Почему? Почему? Потому что не будет, я бы сказал, но в геополитическом смысле будет выбор между Турцией и Москвой. Почему? Ну так будет.
Так будет. Считаю, что путь, но это на другой, потому что мы говорим только про внешние факторы. Ключевые будут внутренние. Согласен? Внутренние факторы, думаю, организационные, связанные с реформой конституционной, с каким-то общественным договором про развитие страны, чтобы создать условия для возврата украинцев, да, просто хватит убрать те причины, которые заставили миллионы украинцев покидать Украину еще до войны. Это ключ. Если это не будет обеспечено, не будет, я бы сказал, рамок и возможностей сохранить народ в тех рамках, которые были. Нет, смотри, безусловно, успех Украины после войны напрямую будет связан с внутренними изменениями. Вот. Но он точно так же будет связан с, скажем так, с такой организационной сложностью, как говорят твоими словами, которая будет позволять вести игру через соседей в том числе. Потому что... Подумай простым образом. Кого будет выбирать, если ты остаешься только на линии Восток-Запад? Только на линии Восток-Запад. С кем будет Берлин сотрудничать? С Москвой или с Киевом? Это зависит от того, как... Еще раз, на кого поставить? Ответь себе просто. История показывает... Смотри, если мы понимаем, что Польша недоговороспособна, мы, конечно, должны углублять отношения с Берлином. Это хорошо. Да. Вопрос в том, что Берлин и так отношения, как бы Киев не старался, и так отношения с Москвой будут важнее. Берлин будет балансировать эти отношения. Понятно, что как бы это... Послушай, будет балансировать, отдаст, потому что для России контроль над Украиной останется приоритетом. И Берлин, так как всегда в истории делал, да, без проблем пойдет в том направлении. Смотри, для нас ключевой вопрос, как мы обеспечиваем свою ракетную программу, за счет каких экономических ресурсов. И плевать, что ракетная программа... И плевать, что там будет Берлин делать, что там будет делать Польша там, и так далее, если она будет недоговороспособной. Если мы будем делать это там, с помощью Турции, Японии, Британии, кого угодно, как бы, потому что трансфер технологий происходит независимо от соседей. Ты можешь обеспечивать его как бы, абсолютно различными способами. Так вот, если Украина сосредоточится на прежде всего на таком внутреннем развитии, и такой сложности, которая обеспечит это все, нам будет абсолютно плевать на то, что будет делать и Берлин, и Россия, потому что они будут нас бояться. Они будут понимать, что любые попытки как бы, там, сыграть в то, что они пытались сыграть начиная с 2014 года, приведут к тому, что они получат по зубам и все. И, собственно говоря, то, что произошло с Ираном. Поэтому иранская позиция, как раз вот иранская ситуация, она является ключом к пониманию, как может действовать Украина. Только Украине нужно избежать вот этого внутреннего фундаментализма, чтобы у нас не появился свой КСИР, чтобы мы не создали как бы автократическую систему, которая будет противоположной тому, что мы декларируем, когда оказались в войне с Россией, про демократию, там вот это, про все волелюбный, свободный народ там, и так далее, и так далее. Вот. И вся эта ситуация показала, что нам не нужно никого бояться. Это супер. Это с точки зрения, ты просто сейчас представил Украину как буфер. Нет. Как буфер. Нет. Я представил Украину как активно действующая, работающая как бы с внешними угрозами, гибкую к формированию альянсов, как бы, работающая с соседями. Потому что это означает, что если мы понимаем, что Польша недоговороспособна, мы говорим, окей, мы с вами торгуем, мы будем по максимуму как бы, там, защищать свои интересы, обеспечивать, вы там тоже будете на нас зарабатывать. Если мы вам, допустим, гарантируем там бесперебойный транзит, вам будет это интересно. Но мы не будем координировать с вами политику, мы не будем полагаться на то, что вы являетесь надежным военным союзником. Юрий, я считаю так, это привлекательная программа на 10, 15, 20 лет. Это не программа, которая
дает гарантии привлечения реального капитала. Почему? Почему? Что Потому- лучше находиться в строче с Польшей и не иметь ничего, чем выстраивать альянсы с теми, кто может как бы тебе обеспечить рынки и все остальное? Я не говорю здесь про Польшу. Я просто говорю, что это вот типа программа, она может эффективно работать, но риски для государственности считаю очень высокими. А чем они, извини, перебью, а чем они выше, чем отсутствие каких бы вообще либо альянсов и какой-либо игры? Потому что, при том, что с Польшей у нас не будет альянса при таком раскладе, соответственно, со странами Балтии тоже не будет, потому что без Польши это не имеет никакого значения. Мы тогда быстрее с румынами можем договориться, как бы там, у которых, кстати, вызревают такие же процессы, как у поляков, если мы будем точно так же без зуба себя и абсолютно не проектно вести относительно Румынии. Там нужно работать, и там еще не упущенная ситуация. Вот. Так, собственно говоря, мы должны взаимодействовать тогда, вот я же говорю, мы должны действовать там тоже с Британией, с Францией, с Германией, со Швецией, там, с Турцией, с Японией, вот. И таким образом маневрировать, и все это лучше, чем сказки по поводу того, что у нас там будет какой-то геополитический союз, и что нас там уважают, там, и так далее, и так далее. Не вопрос уважения, вопрос, я говорю, экономической инфраструктуры, потому что все время идет речь про экономическую инфраструктуру. Так кто больше кто даст больше рынок? Польша, которая будет все время блокировать доступ как бы к рынкам Евросоюза, или Альянс Турция, у которой под 90 миллионов населения? И может быть нам проще создать Черноморский союз, тогда не заморачиваться вообще дегенеративными европейцами, которые не могут определиться, они боятся или они хотят быть имперцами. Это есть альтернативно Турция также будет, Турция также участник того, что называем между греками варягами. Конечно. Так что, в принципе, я считаю, что интересы, общие интересы экономические будут способствовать тому, чтобы преодолеть все эти искусственные проблемы, которые создаются. Считаю, что здесь просто сохранение здравого смысла, спокойствия и понимания, например, того, что УПА вместе с поляками, с Wolność i Niepodległość, это незломными солдатами и так далее, в 1946 году были в состоянии 3 года после Волыня сделать договор и вместе организовать битву против НКВД за город Хрубешов, например. Нам вообще нужно уходить от этой УПА и уходить от этой ситуации, потому что у нас сейчас в 10 раз больше героев, чем были во времена УПА, которые на этой войне стали героями, и которых всех можно... Но это не польский вопрос. Я считаю, так я же об этом говорю, что это, конечно, уже украинский вопрос. Зачем, если мы понимаем, что это нам создает кучу проблем, зачем мы это педалируем? С точки зрения рациональной политики это бред. Когда у нас, хочешь героев, так вот, героев полно. Реальных, которые сейчас защищают, которые погибли, которые живут, которые осуществляют подвиги, благодаря которым держится Украина. И что, кто-то из поляков будет что-то говорить по поводу этих героев? Нет. Нет, причем поляки здесь. Конечно. Я просто считаю еще раз. Я считаю, что ошибки в том, что Украина допустила к тому, чтобы не показывать настоящих героев УПА, которые есть, привели к тому, что просто имеем как результат скандал, что название. Смотри, ошибка Украины, как и ошибка Польши сейчас, потому что сейчас Польша пошла по украинским граблям, заключается в том, что вместо того, чтобы заниматься реальным изменением, трансформацией страны, достаются абсолютно фиктивные какие-то исторические фетиши, с помощью которых вызываются эмоции, с помощью которых управляется народ. 100%. Все. Потому что любой... Но согласись, что это доказывает нашей второсортности, нашей несостоятельности. Это не наша второсортность, потому что это происходит сейчас везде, по всему миру. Если эмоциями можно просто бить по ключевым интересам стратегическим страны, это извне, это показывает на ее несостоятельность. Вот так.
Это показывает на то, что ее политические, вообще не политическая, вообще ее элита безответственна по отношению даже к самой себе. Потому что то, что произошло с нашей историей, как бы Второй Украинской Республики, это по поводу того, как два безумия, Донецкое и Галичанское, привело нас к катастрофе. Потому что одни думали ни о чем, кроме денег, и думали, что можно все купить. Вот. А галичане, которые тоже точно так же думали о деньгах, но просто в меньшем масштабе, но по ходу еще как бы это все приправили как бы своими сказками, которые характерны как бы для их региона в силу той исторической реальности, в которой как бы за этим регионом осталось. Вот и все. И в результате мы потеряли серединную, как бы, потому что Кучма на самом деле вел страну в правильном направлении. С точки зрения как бы маневров там, и понимания того, что необходимо балансировать, он абсолютно правильно маневрировал. И с момента, когда он ушел, начался этот дисбаланс. В том числе потому, что Кучма слишком деньги любил, и в конечном итоге это все закончилось тем, чем закончилось. Майданами там и так далее. Вот и все. Я не говорю о том, что нам необходимо вернуться, потому что невозможно уже вернуться. Нам просто необходимо смотреть объективно на то поле, на котором ты находишься. Смотреть, вот этот фактор с твоими соседями создает проблемы или нет? Не создает. Двигаемся. Вот этот создаем, придержим. Будлер же правильно тоже в статье в другой написал, что мы, поляки, могли бы там достать нашего генерала, который там рубал направо и налево литовцев. Но нам хватает здравого смысла этого не делать, потому что мы же понимаем, что Литва для нас важный партнер, который находится под боком. И мы этого не делаем. Так вот, нам этих мозгов не хватило в свое время, а теперь этих мозгов не хватает полякам в этой ситуации. И румынам, кстати, тоже скоро не хватит. Еще раз, ты так говоришь, как будто правила рациональность. Как будто все это выглядело. На самом деле есть политический интерес, так в Польше, как в Украине, чтобы разжигаться, потому что можно объединять там, и так далее. Потому что работает инстинкт свой-чужой. Да. И на самом деле то, что сделал президент Nawrocki, это повысил уровень авторитета УПА, Бандеры и так далее, всего, что с этим связано в Украине. Ничего не сделал. Сделал. Потому что инстинкт свой-чужой, и смотри. Ничего не сделал. Все уже давно произошло. Все уже произошло. Абсолютному большинству людей по-прежнему на это в Украине, по-прежнему на все это наплевать. Потому что это является, скажем так, неорганичной историей. Вот я сегодня гулял и столкнулся с женщинами, которые ко мне подошли и говорят, зачем мы вообще не по поводу этого, зачем нам это все нужно, Вот. И таких людей очень много. Я уверен, что большинство на самом деле. Потому что, когда ты сидишь в центре Киева, и у тебя по всему периметру на 360 градусов падают ракеты, подожди, для абсолютного большинства людей, которые сидят под этой бомбардировкой баллистической, никакой Бандера, никакой Мельник, никакой Сталин, никакой кто-то там еще не представляет в этот момент никакой ценности, потому что он думает, как не сдохнуть в силу вот этих факторов, которые находятся. И человек просто думает о том, как выйти из этой ситуации. Так вот, нас эта ситуация отодвигает от того, что баллистика перестает падать или нет. И отодвигает от того, чтобы война, когда она закончится, не возобновилась или нет. Вот простые критерии, которые тебе позволяют выбраться из болота вот этого бреда шизофреничного исторического, потому что на самом деле ты прав, потому что мы очень похожи. Я вот благодаря тебе в том числе и своим усилиям, и своим друзьям другим, которые из Польши, я погрузился в польскую политическую эту атмосферу, почувствовал ее, лучше понял. Ты абсолютно прав, мы очень похожи. Поляки, на нас очень похожи. И именно поэтому историческая шизофрения, которая и там, и здесь приняла болезненные формы, она нас чуть не погубила, и не факт, что не погубит еще. Дай бог, чтобы не погубила, чтобы мы все-таки отбились.
А Польшу может погубить, свести вот просто все ваши достижения, которые за последние 30 лет произойти, просто умножить на ноль, потому что ну, ты сам прекрасно все понимаешь, опять окажешься заложниками внешних сил, которые разыграют, разведут как лохов поляков, и им придется пенять только на самих себя. Точно так же, как нам нужно пенять только на самих себя. Ни поляки не виноваты, ни китайцы, ни американцы, ни русские даже как бы в том, что мы оказались в такой ситуации. Они использовали внутреннюю шизофрению и внутреннюю слабость для того, чтобы моделировать ситуации, которые им выгодны. Чтобы объединить поляков, потому что 95%, понимаешь, являются заложниками ложной информации о том, что вся УПА это бандиты и преступники. Понимаешь? А это, я считаю, ответственность Украины, что Украина как государство не схватила энергии для того, чтобы показать, что это неправда. Потому что Украина как... Во-первых, смотри, пошло все специально на конфликт, потому что я считаю, что то, что в 2017 году сделано, да, запрет раскопок и так далее, это просто была нацелена политика, которую мы сегодня собираем. И в итоге виновным является кто? Зеленский, который обратно все ввел к нормальности, да, раскопки, сотрудничество историков и так далее, навел процессы, да, он жертва. Короче, получается, есть спрос на вражду, такой же спрос, который заставлял, скажем, УПА убивать не тех, которые были врагами друг для друга, а тех, которые пытались находить общий язык. Так я же поэтому говорю, что из этой шизофрении исторической, как бы ни та, ни другая сторона не сделала выводов. То есть казалось, что поляки сделали выводы после там Милоша, Гейдроса, как бы там, но оказалось, что нет. Это был тонкий слой как бы цивилизации над как бы вот этой огромным хаосом, который не там согласен, внутри. Юрий. Еще раз тебе повторяю, что смотри, февраль-март 22 года, и получаешь абсолютное объединение проукраинское. Да. Короче, что нету здесь никаких, просто есть эмоции. Есть эмоции. А то, что сейчас видим, да, это просто две те же самые фотографии того же самого общества. Причем, я считаю, Война что... ушла? Я задаю тебе вопрос. Война куда-то делась? Нет. Война не делась. Война приобрела более страшную форму. Минутку. Не. Ты здесь поставил очень хороший момент. С точки зрения украинцев война никуда не делась. Да. А с точки зрения поляков как раз она уже делалась. Потому что победа Украины над Россией сразу поменяла ситуацию. Уже поляки не боятся реально удара со стороны России. И это меняет сразу переоценку ситуации. Безопасность, тогда мы в ситуации, в которой можем себе там играть, да, заигрывать. Вот это вот типа ситуация. Короче, здесь фактор войны таким образом также в каком-то плане работает. Юра, просто не имеет значения. Я просто считаю так, чтобы слишком серьезно не воспринимать того, что происходит, в какую бы сторону не пошло, не имеет это на самом деле значения. Верю в то, что процессы глобальные, которые рациональность победит, потому что бизнес победит, понимаешь? Просто сила бизнеса в том, что раньше или позже политики подчиняются бизнесу, а не наоборот. И думаю, что конъюнктура глобальная также будет способствовать тому, чтобы эти два народа, которые настолько на себя похожи, да, и просто нашли рамки. Я всегда мечтаю о системе, в которой есть стратегический военный союз, никто никому не влезает в кашу, да, есть понимание этой близости. Я считаю, что также балтийские народы, вообще система, считаю, должна находить отражение в том, чтобы граждане этого пространства могли, например, на 5 лет жить, да, в любом месте,
специальная визовая система. Вот все это, думаю, будет ключом. Считаю, что сотрудничество является необходимым для того, чтобы подняться на лестнице распределения труда, чтобы создавать более зрелое, более нормальное общество. Эти трупы, которые вылезают из шкафа, они не должны в этом помешать. Хорошо. На этом закончим. Это хорошая концовка, тем более, что мы с тобой 2 часа, в 2:05 даже были в эфире. И я думаю, что наш эфир является хорошим примером, вот это, как украинец и поляк могут абсолютно спокойно там говорить о важных вещах, там, не соглашаясь в каких-то моментах, но при этом держать вот, ну, как бы рамку интересов, которая должна подталкивать к сотрудничеству и кооперации, потому что я, несмотря на все наши проблемы в отношениях там, с поляками, считаю, что, конечно, нам нужно делать этот стратегический союз и делать все для того, чтобы не произошло худшее, и шизофрения и там и здесь не победила, и мы в конечном итоге могли сделать те важные вещи, о которых мы с Петром постоянно говорим и подчеркиваем. И сам диалог, вот, который сегодня был, он для того, чтобы вы лучше поняли разные позиции. Потому что, поверьте, Петр прекрасно понимает возможную там какую-то несостоятельность того или иного тезиса, как бы там, да, его слабую как бы аргументационную базу, но точно так же, как и я, но некоторые позиции нужно предъявлять для того, чтобы показать, что они существуют, и вскрыть, что за ними реально существует, и не делать ошибок. Поэтому полайкайте эфир, пишите комментарии, традиционно это все позволяет нам поднять нас в алгоритмах и лучше вообще как бы двигаться. Я сегодня с Клодом пообщался, он меня настолько вдохновил, насколько богатым я могу быть человеком, имея всю эту медийную инфраструктуру свою. Он сказал: да у тебя медиахолдинг, ты вообще там столько денег можешь зарабатывать, у меня теперь течет слюна, у меня какой-то Макдака Скруджа теперь этот образ этих денег. Я уже посчитал, что я уже миллионер, уже как бы такой непродолжительной перспективы. Поэтому давайте обогащайте меня, я буду обогащать вас. Вы меня вашей любовью, а я вас вот знаниями своими с нашими гостями. Я могу сказать такое, что никто за такие маленькие средства не делает столько много для того, чтобы украинский нарратив существовал в так многих странах. Потому что на самом деле то, что ты делаешь, это партизанская война, да, со всем информационным насилием, который царит по всей Европе. Я тебе скажу, так, партизанская война против глобального и не только европейского идиотизма, который воцарился не только в Европе, но и, к сожалению, по всему миру. Поэтому мы такие партизаны рацио. Мне нравится эта фраза, что идиоты сильные, потому что у них везде союзники. Хорошо. Спасибо Петру за хорошее настроение под конец. И пока.